Вы же сами писали, что каждый, задавая вопрос, уже знает на него ответ. Конечно, только потому он вопросы может задать. Потому что если он не знает он внутри себя ответа, он вопрос не сформирует. Поэтому все ответы мы уже давно знаем. Мы просто развлекаемся. Да, да. Но бессознательно, в таком сне. Хорошо. То есть так я как раз хотела спросить вас по поводу Екатеринбурга. Как он атмосфера? с мистической точки зрения расскажите нам развлеките наших читателей какая судьба у Петербурга как он у вас воспринял как вам здесь я вам скажу мне сам город по своей конструктивной особенности по домам как говорят, простым языком по энергетике очень нравится вот необычное состояние вот мы с Дмитрием гуляем Нет. ходим вот этот монументализм потом внешность людей особенная И сразу скажу в разных городах были даже в Челябинске. Челябинск от Екатеринбурга кардинально отличается внешностью людей, глазами. Хотя вообще все уральские города имеют для меня ну, такое, знаете, задушевное дружеское отношение всех людей, сразу готовы помочь. Если брать города ближние к Москве, в Воронеж, сами собой люди, сами себе на уме напряжены. Краснодарский край особенный, Украина еще жестче. Ну, мы сейчас мы видим их проявление, вот этого детская, пыжаться что-то сделать. А Екатеринбург, ощущение такое, не скажу, что домой попал, вот когда я вчера попал, было ощущение, что я домой попал как в родной город, туда уже с 2007 года езжу. А Екатеринбург как город огромных потенциальных возможностей. И первое, что я сказал, когда мы прогулялись по нескольким улицам, по Первомайскому проспекту, я говорю, ощущение Старой Москвы старой Москвы внутри. Ощущение. Это Ощущение того, что это такое. Эм... Уютно-провинциально да. тихое. Да, уютно-провинциальное и одновременно богатое. Потенциал богатства есть вот, в ощущениях внутренних. И э, богатство, я не говорю сейчас напрямую материального, а богатство заложено в человека. То есть э, человек внесет в себе... Э, всю суть того, чем он будет заниматься в жизни. И э, люди, когда собираются в огромные агломерации, в города, то они притягиваются подобное к Москва подобное притягивает, Санкт-Петербург подобное, Екатеринбург свое подобное, Краснодар свое подобное, Новосибирск свое подобное. И большая масса людей здесь, это те люди, которые едины духом, пропитанным. Конечно, материальная основа не менее важна, даже может быть более важна в материальном мире, но все равно дух города – это то, что может, скажем так, привлечь мое внимание, привлекло и даст возможность, возможность людям, если они придут на занятия или на встречу, развернуться. развернуться. Это первое. А второе – люди, приходящие на прием наличный, они очень открыты и моментально воспринимают, что я говорю. Вот это я поразился. Города более западные, туда, на запад, они закрытые. Они тысячу раз начинают спрашивать, а это поможет, а это правильно, а это зачем? Я говорю, ну если вы ко мне пришли, если вы уже сделали ко мне шаг, значит вы уже поверили. Если вы поверили, вам только остается выслушать и сделать дальше дальнейшие шаги. Нет, они начинают колебаться. Здесь без колебаний. Им говоришь, и они все я буду делать. После Челябинска меня впечатлило. Есть мужчина, 70 четвертого года рождения, 73 -го, точно не могу это вспомнить, молодой довольно да, таки У него, он в прошлом году со своей супругой пришел в начале февраля к нам на прием, у него проблема как у Жанны Фриски, глиобластома мозга. И у него глаз вылез, ему ампутировали э -э, перепонки ушли, он глухой, у него вырезали голосовые связки, он не мой, у него удалили глаз, он на один глаз слепой, второй глаз 50% видит. Полностью вот эта глиобластома там разрослась. Его выписали и сказали жене, вот две недели смерти. Они пришли ко мне на прием, спросили, что делать. Я не врач, я не даю химию. Я дал обычные вещи, с детства наблюдал за своим телом. И наблюдая за своим телом, думал, мама врач и болеет. Почему она болеет как врач? Почему? Она же врач. И сколько врачей ко мне приходит на прием? Они умирают и от э, Боткина, и э, от онкологии и у них всякие гнойные вещи с руками. У меня был знакомый хирург, умер. У него полностью все, в, все руки в гною, все, все потресканное, весь. И он спросил меня, как помочь, я говорю, сделай то и то. А он такой, и ты думаешь, вот эти вот вещи, я просто им помидоры помогут? Я говорю, такую химию применяю, не помогает. Поэтому... И что, мальчик? Вот этот мужчина, 73-го года рождения, он взял на веру то, что я ему сказал, и уже год прошел, он живет ко мне раз в неделю, присылает письма по отчету, что он делает и что у него происходит. Они же съездили в Санкт-Петербург, у него опухоль в голове на 38% уменьшилась. И он пишет, как жалко, что я не попал раньше к вам, я бы не решился бы ни слуха, ни голоса. А так он только может печатать. Понимаете? Обратившись к себе вовнутрь, ты достанешь из себя все, что хочешь. Хочешь любовь, хочешь ненависть, Хочешь счастья, хочешь горе. Но в основном почему-то люди достают горе и несчастье. Потому что они связывают свое счастье с внешними объектами, а невозможность их достичь приводит к разочарованию. Одна попытка разочарования, вторая попытка разочарования, третья попытка разочарования. Четвертая накапливается страх к внешнему миру. Человек замыкается в себе. В лучшем случае он начинает себя изучать, в худшем начинает пить, наркоманить кончать жизнь самоубийством. То есть здесь-то проблема психотерапевтическая, с одной стороны, но с другой стороны, психотерапевты ничего не знают, что происходит с душой. Меня больше всего удивляет профессия психолог. Психолог, психия, душа, логос, знания. Знание по душе. Но дело в том, что они ничего не знают о душе. Они знают о свойствах проявления психики. Они даже психику не знают. Они знают волоса – вот такая реакция, дали конфетку вкусную, вот такая реакция, но о душе ничего не знают. Скорее всего, да. Если они будут знать, тогда мир станет счастливым.